Сергей, привет! Вот выбрался отдохнуть. Проехал сюда, но несет лед. Показать бы вам. Лодка идет отлично. Соболь у меня хороший пес, умный, но злой. Вот так вот отдохнуть. Первый раз в этом году. Наделал шашлычков. Сейчас будем пробовать. А это домик с печушкой, раскладушкой. Алтайский. Погода отличная. Отдыхаем. Спасибо за лодку. Привет.